Друзі, наша программа продовжується. На черзі у нас духовний сніданок. Сьогодні поговоримо про велику боротьбу. Что ж це таке? Дізнаємося вже за мить. Сьогодні у нас в гостях у студії священнослужитель Євген Завадюк. Доброго ранку, Євгене. Дякую, що ви завітали до нас у студію. Сьогодні поговоримо про ось це таке слово сполучення, велика боротьба. Його часто можна почути від віруючих людей. Uh -huh. Ми розуміємо, що це в, в спорті. Ми розуміємо, що таке може бути боротьба, і яка вона там вільна боротьба, я знаю, є ще якась. А це в релігії, ну в християнстві, і це називається велика боротьба. Хто з ким бореться? Про що мова йде? Угу. Uh -huh. Да, хороший. А, хороший вопрос и, и, и выражение. Конечно, в «Священном описании мы не найдем подобного, <свят> а, да, угу. подобного выражения, но а, если вдумчивый читатель а, открывает уже первые страницы с описания, он понимает, что что-то ну, что происходит и что-то происходит не так. Угу. Да, после а, описания вот, вот, вот создания прекрасной жизни в, в Эдеме. А далее пишет не, по, не, по это... не по сценарию, появляется, да, не по сценарию появляется какая-то дисгармония и появляются проблемы. И вот то место, где описывается, как мы говорим, вот это протоевангелие, когда Бог, выражая, и высказывая проклятие в адрес змея, а приоткрывает, да, как бы угу. приоткрывает уже вот, вот первые первые нотки такие звучат, что что-то на самом деле что-то не так. То есть есть тот, который Будет пытаться поражать, но он будет в итоге поражен также. Ну и да. малые данные просто противоречат. Конечно, вот конечно, так, да. Речь идет. А, тут тут важный момент. Когда, если мы хотим, а, ну понять вот эту тему вообще великой борьбы, то, конечно, мы должны учитывать весь спектр. А, Священного Писания, да, который, который э, открывает вот эту, вот, как бы вот эту вот эту идею, э, не вырывая какие-то отрывочки mm -hmm. и, и не пытаясь э, привнести как некоторые, ну, какие-то элементы боевика вот в, туда, где да, может быть, этого нет, э, очень, очень аккуратно до какого-то момента Бог вообще вводил, так скажем, тему существования существование дьявола да mm -hmm. и только потом уже спустя определенные определенное время уже когда приходит христос и и, и кстати говоря сам христос уже говорит я видел mm -hmm. да видел дьявола, который был сброшен с небес, да, не спал с небес. А когда уже мы открываем последнюю книгу э, Библии Откровения, там уже вообще прямым текстом произошла война и произошла война на небе. То есть понимаете, нужно собрать весь вот комплекс вот этих указаний, вот этих ноточек, да, а, которые говорят о том, что да, вот это вот какое-то противостояние есть. И священное Писание об этом об этом говорит. Тут борьба между ними. Борьба или противостояние между и как бы в этом, в этом в этом вся суть, что мы как люди вовлечены в это противостояние mm -hmm. и наша ну как задача или мы мы вольны выбрать на какую сторону встать. Ну я так упрощаю. Вот мы подогреваем интерес. Это Бог и восставший восставший ангел, который попытался ну так скажем оспорить. У нас просто нет времени на вот. Да, я Дуже так детально, так, Да. Основное. А это спорить, деталь. ну, скажем так, то, что мы можем взять где-то косвенно из, из священного Писания оспорить Бога как некий нравственный идеал, соответственно, его, его закон и угу. право диктовать, что есть, да, или указывать, что есть хорошо, а что, а что плохо, это попытка, ну, стать, наверное, независимым. Да, от, от, от Бога и от Его ну, угу. влияния. Ну и вот со всеми вытекающими, я думаю, достаточно хотя бы вот этих моментов. Со всеми вытекающими и по сути, по сути, реализация где-то этого плана, вот мы видим в Эдеме, Адам и Ева, когда они сделали этот шаг тоже. Ну, когда это все вообще началось? Когда эта борьба началась? Это было, ну, я так понимаю, это было ж до грехопадения Адама и Евы, так? Ну да, ну да. А, об Иисусе Христе, как об агнце, как о том, кто, ну, используем терминологию библейскую, как а, тот, кто должен был прийти и ну, а, повернуть эту борьбу, так скажем, вспять или поставить а, в каком-то смысле жирную точку да, на Голгофе, о нем сказано, что он агнец закланный от начала мира. То есть получается, что... А, Матьинуази наша земля, да. мается на весь свет. Я думаю, что наша земля стала, стала на этот путь, вот, ну так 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 случилось, но угу. могла бы быть и не она. Скорее всего, это был некий некий план, некий шаг загодя сделанный, когда Бог предусмотрев, что да могут быть проблемы вот такого нравственного порядка, угу. выбора, и поэтому жертва и выход из этой ситуации. Когда Творец сам предлагает да, себя mm -hmm. в, а, принести в жертву вместо тех, кто встал на сторону врага, будем говорить, а то вот этот вот этот шаг был сделан заранее. то есть этот план был продуманный заранее. Да. Как так сталося, что… Все ж таки ця боротьба перемістилася на землю. І ну, виходить, що люди стали, ну, якби, я не знаю, заручниками цієї боротьби. Вони там собі, ось ці вищі сили, вони між собою там, ну, не миряться, так, щось якась боротьба відбувається, а ми, виходить, мусимо якось десь брати участь. Можливо, несправедливо до, до нас виходить. так чи ні? И да, и нет. Здесь, понимаете, здесь нужно, ну, во-первых, проявлять э, некоторую так, осторожность, а не некоторую, а именно осторожность, uh -huh. а, потому что Священное Писание нам описывает некоторые моменты, я говорю, иногда это штрихами, так вот, а, некими набросками. Uh -huh. а, это не значит, что мы остальное все додумываем. Это значит, что мы не должны выходить вот за рамки даже вот этих, вот этих набросков, как Павел пишет. Мы видим все гадательно, как бы сквозь тусклое угу. стекло. Так. Но а, этого уже достаточно, чтобы сложилась какая-то а, картина. -то. Какая -то картина угу. да. Поэтому, повторюсь, чтобы не уйти вот в сферу да, какого-то там, вот, да, какой-то боевик, где-то это что-то. Ну так, это, очень хочется нам... додумать, так? Ну, мы дальше ну, что-то да. так как мы это выявили, десь, возможно, и в фильмах мы это и так далее. Но, э, действительно, что же Библия нам открывает? Ну да, а, кстати говоря, сам же там, апостол Павел в послании к он говорит, что вся тварь совокупно на стена и мучается. Угу. И как бы вот покорилась вот, вот, вот этой суете, вот этому неустройству, тоже не по своей, как бы, не по своей как бы воли, да, а, и, и тут не в смысле, что там Бог вот взял нас mm -hmm. всех, вот покорил, а в том смысле, что мы рождаемся по воле наших родителей, да, а, в, вроде по любви, но мы входим в этот мир и сразу, ну, понимаем, что, да, когда начинаем понимать, что что-то здесь не так, да. А, поэтому в этом смысле и там продолжение, да, что ну все-таки выход, все-таки выход есть, то есть все-таки проявится та слава, да, и мы станем соучастниками, если станем на сторону mm -hmm. а, Бога, вот того выхода, который который он предусмотрел в плане спасения, в плане восстановления вот, вот этой а, восставшей планеты. Поэтому а, а мы вопрос обсуждаем. С чего? Мы, мы чи, чи, чи несправедливо, это до людей, по отношению до людей, что они берут участь в этой борьбе. Ну, это же борьба не не людская, это же борьба на высших уровнях э, ведётся. А, ну, вы знаете, если опять-таки доверять Священному Писанию, от первые первые страницы, первая чита угу. человек, созданный по образу и подобию Божию, и мы не знаем, почему вот именно угу. А может быть, и поэтому э, выбор этого восставшего э, ангела пал на, именно на, на, на новую сторону, но сторону, так, землю, да, И, да. и, и, э, э, и, и где-то, где-то, может быть, это и была, ну, своего рода, какая-то, ну, пусть не месть, но попытка. «Зипсувата то, что Бога». Да, Бог, и так, и это так, было та, весьма та, хорошо, так, понимаете? Так да, угу. а вот смотри, оказывается, даже эти и то а, засомневались, а истина ли ты вот, вот тот, как, за, за кого ты себя выдаешь. И понимаете, вот это вот истина ли?» и а, поставить под сомнение Бога и Его, да, угу. уставы, и Его правление, оно, оно потом прослеживается на, на протяжении всей истории взаимодействия Бога с человеком. А, тот же сам э, Иов, да? Uh -huh. А не даром ли, да, он таков. Ты же вот все сделал для него. Так и... говорит, сатана до Бога. Да, да, uh -huh. да. Поэтому говорю, много, много таких историй. Это очень такая тема глубокая, интересная и обширная. Но, а, Священное Писание говорит: вот, вот оно, да. А, и, и человек сделал этот шаг, то есть он выбрал а, противление, не то чтобы противление, uh -huh. а вот выбрал сторону где-то недоверия Богу, где-то сомнения в Нем. И естественно, это все а, повлекло определенные последствия. Ну и, и вопрос же закона, нравственного закона Божия, это же не просто а, там перечень каких-то угу. не делай, да, а это вот та та основа, на которой держится все. Мы и мы понимаем, что все мироздание держится э, на, на каких-то законах так. Божьих, нравственных законах. И поэтому это нам уже понадобилось расшифровывать все, и, и разжевывать, и записывать эти законы. А, и поэтому э, это, это вопрос не из ряда хочу, не хочу, а вопрос как бы, э, жизни вообще. Ты угу. или в этой системе, ты с Богом и ты живешь, или ты восстаешь и говоришь, мне это не нужно, я сам по себе, ты мне не нужен. И тогда, как Священное Писание говорит, ну, грех беззакония. А то беззаконня, оставши проти Бога, він умірає, він жити не може. Ну, а от в мене таке питання. В принципі, хтось скаже: а, ну, я не, не вибирав брати участь в якійсь боротьбі. Я хочу быть нейтральным. Я буду не за Богом, не за Сатаной. Вы себе там спорятесь между собою, Я себе живу, себе... Вообще можно быть нейтральным в этой борьбе? Нет, ну так сказать, так может, может каждый, в принципе. Ага. Да? И, и, к сожалению, наверное, будут те, которые нейтральными остаться не смогут. А потому что, я не знаю, может быть и не к сожалению, может быть это и к лучшему, что нейтралитета нет. А, взагалі то, не можна. Ну, Священне писання нам не дає как угу. би, таких а, оснований. Ти або збираєш з Богом, или, или угу. розтачаєш вже з тим. Тобто, з якщо, якщо ти з Богом, то ти вже. ну, Якщо ти проти. Ну, не з Богом, то ти і, і значить, проти нього виходить, так? Да. Значить, ти за іншу силу виходить. Ось так. Ну так. Да. Ну, да. Чітко. Добре. Все ж таки, у нас ще є дві хвилини, за які ми маємо встигнути розповісти, як же закінчиться ця боротьба. І чи вона, можливо, вже закінчилась. Ну, я бачу, що ні. Тому що ви просто сказали, що ж, жирна крапка була поставлена на хресті. Сьогодні було це прозвучало вашій відповіді. Чи закінчилась ця велика боротьба, чи вона ще її кінець ще в майбутньому? А, і закінчилась, і ні. Дуже такой богословський момент цікавий, тому що закінчилась в чому? Закінчилась в тому, що. А Христос пришел, и написано: Пришел, отдал свою жизнь, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь так. вечную. И Христос четко конкретно говорил, что вот этот шаг он будет необходим для того, чтобы а, на самом деле. Ну, поставить вот поставить угу. эту точку угу. и то что сейчас происходит это необходимое ну, время это а, та, та работа которую бог сейчас делает для спасения человечества вообще угу. это те возможности которые каждый может использовать для того чтобы ну, задуматься и а, признать бога творца воздать ему хвалу и славу а принять то что он дает и обрести а, вот это спасение а картины священное писание окончательного как бы, избавления рисуют самые, самые радужные и прекрасные. Да, на самом деле зло будет уничтожено угу. а, в, полностью, земля обновлена будет. И а, зачинщик всего этого, да, вот, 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 вот этой всей, Стана. Угу. да, он, он, будет, он будет уничтожен вместе со злом и так далее. Но вот это все должно... Вин процесс это... знает? Думаю, что да. Просто а, у, у греха есть такое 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 свойство, а, когда человек уже встав на этот путь, потом просто напросто обратно вернуться не может. И без, я думаю, что без божьей допомоги. Да-да. Где-то где вот в, в, в этом в этом создании это уже это уже произошло. Ага. Что в Священном Священном даже есть такие слова, что а, демоны а, трепещут, да, и верят даже в то что в то что есть Бог, но это им не помогает. Uh -huh. Нікої образом. Uh -huh. Тому я думаю, що нам сьогодні треба зробити висновок, все ж таки встати, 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 так як нейтралітету немає, треба стати на сторону Бога і воювати <говорити> в цій великій боротьбі. Да, так, в кої-то мірі так. Ну, я би нашим телезрителям просто ну так, э, надіюсь, що ця вот тема -то вот к тому, щоб. Ну, побольше узнать об этом, угу. и э, об этом пишется, на самом деле, в Священном Писании. Но это нужно прочитать, как минимум, всю Библию, это угу. нужно увидеть эту картину и понять, э, где, какое место занимаю я. Но а мы, мы место… За... Если с верою, то ты ты способен на многое и уже как бы не мы даже эту борьбу ведем, а uh -huh. в богословском в верном смысле за нас за нас Бог борется, потому uh -huh. что, ну, друзья, надо понимать правильно, как бы наше место, да, мы как бы не сами стали участниками не по воле где-то своей, но и спасение нам тоже предлагается, ну, скажем так, это не просто, но это но это и не сложно в том смысле, что мы веру и принимаем то, что Бог сделал для нас и через нас может сделать и и, и это работает. Просто зробити этом... вибір правильний да, да. дійсно і, і рухатися за Богом. Дуже дякую за цікаву розмову. Розумію, що вона досить глибока, і ми ну, так, так поверхам да, пройшлись, да. але є про що задуматись і зробити правильний вибір. Дякую. Yeah. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про велику боротьбу. Зробіть цей вибір вже сьогодні. Якщо у вас залишилося запитання, ви можете зателефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, священнослужителі, готові допомогти вам, підказати вам, помолитися разом з вами, щоб Бог допов. Міг вам все ж таки залишити гріх, залишити все недобре в своєму житті, а прийти до Бога і стати на Його бік у цій великій боротьбі. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми продовжимо.